Сейчас покажу, как избавиться от грохота, стука под панелью приоры. У них такая болезнь, радиаторы вот, печки Хэлла, они начинают стучать. Машина едет на кочках, и он так дергается, и начинает грохот об эту пластмассу. И каждый думает, что это такое. Я сам 3 года не знал, что, пока не разобрал печку, потом увидел, что это такое. Сейчас покажу, как избавиться от этого грохота. Берем вот такую ленту, она пропитанная, уже готовая, вот продается, 60 рублей стоит. И берем, обматываем вот радиатор. Вот так везде обматываем, вот сзади, по бокам. Можно спереди вот наклеить, как я наклеил, может не клеить. И вот. И он нормально залазит. Сейчас, секунду возьму. Нормально. Нормально залазит. Видите? И никакого грохота нет, видите? Ладно, всем спасибо.